1941 году немецко-фашистские захватчики под предводительством Гитлера начали наступление на Советский Союз. Важнейшим объектом атаки был город Москва, сердце всей страны. 5 декабря – это День воинской славы. Именно в этот день отмечается начало контрнаступления советских войск против немецко-фашистских захватчиков в битве под Москвой. Руководством Советского Союза под командованием Сталина Москва была переведена на осадное положение. Оборону Москвы возглавил будущий маршал Советского Союза Георгий Жуков. Идет через грозные годы и долю народа всего, идет через сердце народу вечную славу его. Идет через море людское, идет через все города. И все это, братья, такое, что враг не возьмет никогда. Состоялся военный парад в честь 24-й годовщины Октябрьской революции. С трибуны Мавзолея выступил Сталин с напутственной речью. На вас смотрит весь мир, как на силу, способную уничтожить немецких захватчиков. Вперед к победе! Наши прадеды уходили на фронт целыми батальонами. Многие были еще совсем юными комсомольцами. 17, 18, 19 лет. На их долю выпало очень суровое время. Как один, они поднимались по команде и в бой с призывом «В атаку!» В атаку! На защиту Москвы, столицы нашей Родины, шли люди различных профессий. Шли простые рабочие, ученые, писатели, врачи, учителя, инженеры. Были созданы вооруженные отряды и боевые дружины, среди которых были и женщины. Многие женщины и подростки участвовали в строительстве оборонительных рубежей. Дома оставались только старики и дети. Вся Родина встала заслоном, нам биться в врагом до конца, и поезд твоей обороны идет через наши сердца. Москва до последних патронов, до дольки последней свинца. Мы в битвах, твоя оборона идет через наши сердца. Во время Великой Отечественной войны долгие месяцы солдат не было дома, и только письма-треугольники были формой переписки солдата с семьей. Это была добрая весточка о том, что солдат живой. Откуда же взялась необычная форма писем? Во время войны письма солдат с фронта доставляли их родным бесплатно. Однако в первые же дни войны работники почты столкнулись с тем, что попросту не хватает конвертов. Ну как же сложить такой конверт, треугольник? Возьмите. Для этого прямоугольный лист бумаги складываем по диагонали.
Сначала левый угол, потом верхний правый. Поскольку листы были прямоугольные, то внизу оставалась узкая полоска. Она служила своеобразным клапаном, который заправлялся вовнутрь треугольника, предварительно загнутыми углами. Загибаем головочку. И заправляем вовнутрь треугольника. Вот в этот кармашек. Письма не заклеивались и не требовали марок. На лицевой стороне писали адреса, а тыльную сторону оставляли чистой. Все остальное пространство солдаты исписывали мелким почерком, чтобы сообщить близким о своей любви к семье. Рисовали рисунки для своих маленьких детей. А такие рисунки, такие письма. Не было ни одной семьи, которая не вспоминает своего героя. Тихо накатывали слезы у матерей, которые провожали на смертный бой своих сыновей. Эти события описаны в книгах о войне, но самые достоверные факты хранят семейные архивы, семейные альбомы и фотографии, застывшими взглядами доблестных и мужественных людей. Слышится нам эхо давнего парада, снятся нам маршруты главного броска. Ты моя надежда, ты моя отрада, сердце у солдата, ты моя Москва. Все, что с нами было, вспомнят наши дети. Все, что потеряли, что за них спасли. Ты моя надежда, ты моя отрада, в каждом руком сердце ты моя Москва. Мой прадед был солдатом. Он воевал на передовом фронте. Не щадя себя, шел в бой за своих родных, за своих друзей. Он мечтал о том, что будущие его внуки должны родиться под мирным небом и жить в мире. Я храню семейную реликвию, медаль своего деда, и передам их своим детям, его правнукам. Участники битвы под Москвой были награждены медалью Героя Советского Союза. Давайте, ребята, сейчас мы с вами изготовим такую медаль. Для этого нам потребуется пластилин, сама медаль, заготовочка. Техника у нас будет пластилинографика. Что нам для этого потребуется? Мы берем пластилиновый шарик. Берем и прикрепляем к нашей медали. Теперь давно на местах сражений раскинулись луга и поля, растет зеленая трава. Звезды
Чистое мирное небо. Летают гражданские самолеты, плывут облака. Все только благодаря им, тем самым людям, которые в 1941 году не побоялись дать бой нацистской Германии. Находясь на передовой, многие бойцы сражались до последнего патрона, до последнего снаряда. Почти все они погибли в первых же боях. Погибли, зная, что эта война будет выиграна. Вечный огонь хранит память павших героев. Вечная память и слава героям. Ребята, вот у нас есть подарочные коробочки. Давайте сложим нашим ветеранам теплые носочки и варежки. Подарим. Мы вместе с детьми собрали вам подарки. Теплые носочки и варежки. Примите от души. Дорогие ветераны, спасибо вам, что мы войны не знали, что мы не слышим шума страшных лет, что вы нам жизнь своею жизнью дали. Дай Бог вам, ветераны, долгих лет. Сколько лет прошло, когда не стало войны в нашей огромной стране. Сколько лет промчалось с тех пор, и только вечный костер мне говорит о войне.